В данном случае, ну я войну за свою жизнь видел. А, в данном случае, что сейчас происходит, я даже бы ее войной не назвал. То есть это реально окопная война. То есть мы сидим в окопах, мы там выстрелили, все сидят в окопах, выстрелили по нам. По а нам попали у нас потери, мы попали, у них потери. Я не понимаю. Главнокомандующий в данном случае наверняка это президент. Я так думаю, что должен выступить какой-то речь к народу, да, хотя бы объяснить ребята, вот происходит, ну там, граждане Украины происходит вот так, вот так, вот так давайте какое-то будем принимать решение либо мы закапываем пограничные столбики, вот где сейчас закрываем коридор, там, на уровне там, того же Зайцева там, и пошло, пошло нам значит по этим самым, все, вот эта Украина то мы уже потеряли, мы ее не вернем ну, пускай найдет смело что-то сказать, либо мы идем и освобождаем, то наша территория или не наша Крым наша территория или не наша? Наша я сам крымчанин, у меня там кое-что тоже осталось по Крыму я скучаю. А туда поехать я могу. Легко. Приехать не могу. Вот. Ну, как бы это моя территория, это мой дом, я там родился. Поэтому я однозначно хочу туда заходить и спокойно жить, себя и чувствовать. Но я не готов жить там под э, трехцветным флагом. Однозначно. Ну, мы опять в политику переходим. Ну, я вам скажу так. Вот реально это мнение у многих у моих пребратимов. Юлия Владимировна, придется решиться две секунды. И на сегодняшний день это единственный человек, что может отдать команду.